фамилия, имя, отчество, воинское звание, должность. И откуда приехал? И бригада. Какое подразделение? Силантьев Данила Сергеевич, 31.08.2001. Родом из Узбекистана. По должности рядовой наводчик гранатомета. Полка 14.27. Третий батальон, восьмая рота. Спиридонов Геннадий Сергеевич, 11 февраля 1989 года рождения, родом из Заиграевского района Республики Бурятия, звание рядовой стрелок, бригада 810-го, морская пехота. Юров Руслан Иванович. 31.05.89 года рождения. При, э, прибыл из города Вологда, там же подписывал контракт. По должности рядовой стрелок служил в подразделении 14.27, третий полк, седьмая рота. Курабов Дмитрий Михайлович, 31.03.1987 года рождения. Родом с республики Карелия, город Петрозаводск. А, мотострелок. Воинская часть 14.27. Третий полк, седьмая рота. Михаил Бирюков Юрьевич. Рожден в Сигеже. Должность рядовой мотострелок. Ночек мотострелковой группы. Часть 14, 27, седьмая рота, третий бат. 2005, 13, 10. П'ятеро полонених військовослужбовців РФ – це чергове поповнення обмінного фонду Ці військовослужбовці здалися підрозділом збройних сил на Курщині, замість того, щоб іти в м'ясні атаки, вони обрали життя. Закликаємо всіх інших військовослужбовців Російської Федерації. Подумайте про своє майбутнє, зберігайте своє життя та здавайтеся Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!